Привет, друзья! Сегодня предлагаю приготовить очень красивое и в то же время очень-очень вкусное блюдо для праздничного стола. Такая закуска заменит вам банальный рулет, а самое главное, разлетится она просто на ура. Итак, 5-6 шампиньонов нам нужно будет нарезать на маленькие кубики, одну луковицу тоже нарезать в маленькие кубики и любым удобным для вас способом вот это все нужно хорошо обжарить до готовности. Отставляем тарелку в сторонку, пускай оно все остывает. Берем 2-3 куриные четверти. Их нужно будет хорошо вымыть, чтобы они были чистые, и убрать полностью все перья, если они там остались. И аккуратно, не спеша, нужно будет снять кожу таким образом, чтобы она у вас осталась целая и вы ее не повредили, чтобы нигде не было дырок. Саму кожу нужно будет снимать не до конца. Смотрите, вот так вот в конце, когда у вас останется она на хряще, на ножке хряща, вот эту ножку хряща нужно будет перерубить. Таким образом, чтобы хрящ остался в конце кожи. И самое главное, в этом месте вам кожу не нужно будет повредить. У вас получается вот такой вот, вроде бы, как будто бы похоже что-то на чулок, на носок. И точно таким же образом делаем со всеми куриными четвертями, которые вы для себя приготовили. Ну и после того, как вы уже отделили кожу, смотрите, нам нужно будет из этих вот четвертей отделить мясо от косточки. Мясо от косточки не старайтесь отделить слишком близко, потому что в дальнейшем из косточек можно будет приготовить вкусный бульон или же вкусный супчик. Таким вот образом отделяем все мясо от всех косточек, которые у вас заготовлены. Затем полностью все мясо, которое у вас получилось, нужно любым удобным для вас способом превратить в фарш. Далее в тарелку с фаршем мы будем отправлять обжаренный лук и грибы. Еще нам понадобится один сладкий болгарский перец. Его нужно будет нарезать на небольшие кубики. Нарезанный кубиками перец тоже отправляем в тарелку к фаршу. Когда вы уже все добавили в тарелку, его нужно все будет посолить и поперчить. Соль и перец, как всегда, добавляйте по своему вкусу. И самое основное, в конце в тарелку нужно добавить пол чайной ложки молотого мускатного ореха. Он для мяса придаст свой неповторимый и очень-очень крутой вкус. Ну а далее не стесняемся и вот так вот просто руками очень хорошо перемешиваем фарш. Во время перемешивания, если вы немножко попробуете фарш, вы захотите его скушать вот так вот просто сырым. Ну а дальше нам остается только начинить кожу, которую мы снимали с куриных четвертей. Берем небольшое количество фарша, делаем его вот таким вот небольшим шариком, старайтесь его сделать немножко продолговатым. И вот таким вот образом, как показано в ролике, стараемся нафаршировать куриную кожу. Не старайтесь за один раз запихнуть его полностью, чтобы оно все делайте небольшими дозами, вот так вот по чуть-чуть, но так, чтобы эта куриная ножка была хорошо заполнена фаршем. Делайте вот это все не спеша. Далее, смотрите, у вас остается слишком много пустого пространства в коже. Добавляйте сюда еще фарш, пускай он уже не влазит внутрь кожи, в этот носок, который у вас получился. Зато у вас остается слишком много кожи пустой, вот этой, которая сзади, которая ближе к вам. Этой кожи вы фарш накроете как будто бы конвертик, как будто бы запечатаете полностью все, и фарш у вас останется внутри. Ну и вот посмотрите, вот такое вот красивое изделие в виде куриной ножки у вас должно будет получиться. Точно таким же образом наполняем полностью все куриные кожи, которые вы для себя заготовили. Перекладываем наши заготовки на противень, застеленный пергаментной бумагой. Ну а остатки фарша, которые у меня остались, я выложил вот так вот просто в силиконовую формочку для выпекания. Конечно же, остатки фарша можно будет выложить на противень просто в виде котлеток. Далее, друзья, берем просто 1 столовую ложку кетчупа и добавляем сюда примерно 1 столовую ложку подсолнечного масла. Очень хорошо все перемешиваем. Берем обыкновенную кисточку и очень хорошо обмазываем этой смесью все изделия, которые вы приготовили. Затем отправляем все в разогретую духовку до 200 градусов ровно на 40 минут. Через 40 минут посмотрите, какая красота у нас получилась. Дадим немножко остыть, а затем попробуем, что у нас получилось. Ну а получилось все просто обалденно и вкусно. На столе они будут смотреться очень классно. Форму держит тоже очень хорошо. Смотрите, во время разрезания ничего нигде не разлопывается, ничего нигде не разваливается. Самое главное, что все внутри получилось очень-очень сочным. Ну а когда разрежете, посмотрите, какой красивый внутри оказывается узор. Ну и в самом конце я вам скажу, что такое блюдо вместо банального рулета будет очень хорошо смотреться на праздничном столе. Ну что ж, друзья, на этом у меня сегодня все. Если вам понравилось, лайк, подписка, колокольчик. Не понравилось, ставьте дизлайки. Пишите свое мнение в комментариях, как вам такая идея. Ну а мы с вами, как всегда, встретимся в новых видео на канале Аппетитная кухня. Всем пока, всем до скорых встреч!